Тим паче мені надзвичайно приємно сьогодні зазначити, що я сьогодні на зустріч прийшла на знак. Я прийшла з народним депутатом України, Харків'янкою, яка навчалася у школі номер 11 поруч, яка жила тут поруч, на, в Олімпійському мікрорайоні, яка дуже добре знає наш район, яка виросла в цьому районі, знає наші проблеми і допомагає ці проблеми разом з нами вирішити. Отож, я хочу вам представити. ставить и надать слово народному депутату Украины Горене Пирине Анатолию. Ирина Анатольевна, я прошу вас заговорить. Дорогие любимые наши ветераны, участники войны, дети войны. От всей души поздравляю вас с праздником. Спасибо большое, что вы нашли время, желание прийти сюда, в школу, на концерт посмотреть, как дети замечательно подготовились. Остался после войны не что они потом появился мой папа. И вот сколько я себя помню, самый большой праздник в моей семье и в миллионах других семей было 9 мая. Мы собирались всей семьей. Мы поздравляли, бабушки дедушки вспоминали свои годовые годы, друзей, созванивались, переписывались. И на самом деле больше праздника, чем 9 мая, нет. Если бы не было 9 мая, не было бы Нового года, 8 марта. Дня независимости Украины, поэтому самый большой и великий праздник – это праздник Победы, 9 мая. А души поздравляю вас. Спасибо вам большое за то, что вы есть, за то, что вы с нами, за то, что вы своим примером вдохновляете своих детей и внуков на то, что надо двигаться вперед, надо вы живые образцы. И вот Татьяна Васильевна уже говорила, и я вас прошу, рассказывайте, пожалуйста, своим детям, чтобы они рассказывали дальше своим детям и внукам о войне, о том, что вы помните, какие были послевоенные годы. Это очень важно. Мы живем, пока помним. Помним про вас, про ваш подвиг, про ваши усилия. И это придает нам силы. Поздравляю вас. Спасибо вам большое. Низкий вам поклон за то, что вы сделали. Спасибо. небольшие, мы, может быть, с кем-то, кого-то я вижу знакомые лица, мы уже на встречах встречались, кого-то я вижу в первый раз, но мы встретимся с вами еще не один раз. Я вас прошу передать все ваши друзья и знакомые, которые, к сожалению, или по здоровью, или куда-то уехали, не смогли сегодня прийти на встречу. Вы им передайте, что я и мои помощники придем к ним домой. И всем подарим подарки, со всеми пообщаемся. Вам раздавали информацию, там, вот там, такие синенькие книжечки. Давали вам сейчас. Там обратно большие телефоны моей приемной. Пожалуйста, звоните. У меня приемные 4 в разных местах района, где вам будет удобно. Вы позвоните, можно прийти, пообщаться, рассказать о своих проблемах. Я знаю, какие проблемы. Но самые насущные, самые главонервные мы будем решать. Поэтому, пожалуйста, звоните, пишите. Я с каждым лично пообщаюсь. И кто сегодня не смог прийти, я приеду к ним за мной. Еще раз спасибо вам большое. Берегите себя и пускай ваши родные и близкие будут рядом с вами, помогают и оберегают вас. Спасибо вам большое. Сейчас помощники Ирины Анатольевны Гориной готовятся помогать ей включить вам подарки, а я хочу сделать несколько объявлений. У нас традиционно...